Всем привет! Значит, сегодня расскажу, такое видео сниму о ремонте форсунки Delphi. Вот она так выглядит, видно, надеюсь. Значит, почему мы ее ремонтируем и что мы в ней ремонтируем? Значит, основная проблема в системе Delphi — это падение давления в топливной рампе. Вот. Почему падает давление? Либо насос не создает давление, либо это давление куда-то уходит из рампы, либо через форсунки. Вот. Значит, само давление смотрим по прибору клип. Ну, не знаю, у кого какой есть, но я смотрю прибором клип. Вот. Значит, вот данная машина, которая мне попала, в ней как раз совместились все проблемы, которые могут быть. Так получилось. Оказался неисправный насос в предыдущем видео, вы видели. Клиент сказал не разбирать насос. Вот. Он привез другой. Ставим другой насос, и машина тоже не заводится. Вот. Значит, я форсунки замерял. Говорил, что надо начинать с восстановления форсунок, их работоспособности. Вот. Но это не столь важно. Важно то, что вы можете пойти ложным путем, не восстановив работоспособность форсунок при ремонте. Вот. Значит, болезнь форсунок. Ну, это не болезнь. То есть, тут вариантов может быть много, по какой причине они забились. Вот. Тут и стружка может быть, и грязное топливо, и вода. Я уже показывал в предыдущем видео, когда вот эти вот клапана, которые держат обратку, они ржавые настолько, что уже надписей нету. То есть это говорит о том, что форсунка давно работала где-то с водой внутри. Вот. Пропадала, и эта вода не может выйти, наверное, потому что ржавые клапана внутри стоят, обратные. Вот. Вот эти форсунки льют. Опять же, в предыдущих видео вы можете посмотреть, я тест проводил. Ну, там тест даже не надо проводить. То есть вставляешь измеритель со шприцом, и за 10-15 секунд аж через шприц выливается. Тут даже что можно замерить? Буквально секунды. Давления нет. Система не держит давления. Поэтому восстановление ее заключается в том, чтобы заменить вот этот обратный клапан. Вот. Еще можно поменять распылитель. Но распылители в них забиваются крайне редко. То есть карб-клинером можно снять, разобрать, пырснуть карб-клинером. Если 5 вот этих сопелок хорошо пылят, как бы, ну и не стоит его даже менять, деньги зря тратить. Вот. У кого есть деньги и хочет сделать там супер качественно, то просто покупаете целиком новую форсунку и не смотрите мое видео и не дурите мне голову в комментариях. Что там правильно, неправильно. Я помогаю сэкономить деньги клиенту. Вот. Не покупая новую форсунку. Поэтому, может это неправильно, может правильно. Ну, я и сам, конечно, зарабатываю. Вот. Но и мой ремонт клиенту обходится в разы дешевле, чем купить новую форсунку. К тому же она после этого работает как новая. Вот. Поэтому вся работа заключается всего лишь в том, чтобы заменить вот этот клапанок. Клапана я покупаю новые. Как мне поставщик говорит, они оригинальные французские. Но проверить это практически невозможно. Коробочка, в коробочке пакетик. Пакетик он по заводу не запечатан, а открывается. В пластиковой такой обоймочке идет, я уже показывал. Поэтому верим на слово. Вот. Но люди не возвращаются, значит довольны. Вот. Значит, теперь я покажу, как заменить этот клапанок. В принципе, сложного вообще ничего. То есть форсунку снять это вообще элементарно, да? То есть там идет скоба вот это, открутили, сняли штекер отсюда, сняли обраточку, все открутили. Я думаю, не стоит даже... Может, я еще сниму это, конечно. Но там вообще ничего сложного извлечь. То есть вот сюда потом вставляем ключ, по-моему, на 12 или на 11.
Ее чуть-чуть вот так вот движениями поворачиваем и потихоньку одной рукой тянем, а второй вот так вот. И она выходит, форсуночка. Значит, там стоит внизу кольцо медное. Его тоже нужно извлечь, достать. Его надо вообще заменить на новое. Оно стоит дешево. Вот. Можно его, в принципе, почистить. Я иногда чищу. То есть, если оно еще не сплющенное сильно, вот, его можно почистить аккуратненько. Эту привалочную плоскость там внутри тряпочкой. И потом опять прижать. В принципе, нормально ходят, не льют форсунки. Ничего там не случается такого. Вот, там прижимает их довольно сильно. Так, теперь что мы скажем дальше? Ну, начнем разбирать. Начнем ее разбирать. Я уже рассказал. Так. Значит, тут, видите, да, под шестигранничек. То есть зажимаем, берем ключом сюда, сюда берем вторым ключом и ее щелк разжали. После этого она крутится рукой. Вот. То есть я сейчас, давайте ближе чуть-чуть вот так поставлю. Вот так, да? Так, наверное, лучше будет. Значит, после этого вот так вот берем, крутим. Она очень легко вот так вот крутится, видите. Тут мелкая резьба. Сейчас мы сразу возьмем кусок салфетки. Будем все это дело насухо вытирать. Все вот эти детали. Значит, тут есть всего один нюанс при разборке вот этой форсуночки. Там внутри, вот здесь в начале, стоит очень маленькая пружинка. Ну, не очень маленькая. Ну, я ее когда-то в начале своей деятельности потерял. Собрал без нее, конечно же, форсунка не работает. Читая интернет, я тоже убедился, и не раз, что оказывается не только я один, а все, кто опыт приобретает, теряют эту пружиночку. Поэтому лучше разбирать на столе, подложив что-нибудь мягенькое, потому что на пластик она ударилась и покатилась, и можно не найти. Поэтому вот так что-то там, полотенце, ну, фланельку или что-то, вот салфетку такую, чтобы если упало, не отскакивало никуда. Значит, разжали, вот так вот аккуратненько сдвигаем, да, сдвигаем, и вот мы сразу видим клапан, да, клапан отсоединяем, вот. Вот смотрите, сразу говорю, вот вода в середине. Вот я снял форсунку, да? Вот пузыри воды. О чем я и говорил. Значит, снимаем этот клапанок наш бэушный. И вот она пружинка, пытается уже выпасть. О! Вот она. Вот она вот такая. Кстати, вся в грязи какой-то. Вот она при ремонте у вас раз, и все, и до свидания. То же самое касается любителей продуть воздухом. Дунули, пружинка шук, и больше вы ее не найдете. Вот. И будете потом на сайтах, где добыть пружинку, нигде, купить форсунку нерабочую и разбирать. Вот так вот. Ну вот у нас сам клапанок. Он даже, я вам скажу, вот смотрите, вот в нее попадала вода, в эту форсуночку, да. И вот вы видите, что поверхность зонтика вот этого, да, и вот здесь новый зонтик. Вот новый, он блестящий. А здесь вот он такой. Вот я с некоторых машинах снимал, и эти зонтики были... Сейчас я радио выключу. Вот так. Балаболить. Вот, снимал вот эти зонтики, они бывают блестящие. То есть форсунка ничего не попадала. Воды там, грязи. Вот это она очень грязная. Видите, какой он? Некрасивый. Значит. Вот у нас весь ремонт. Мы сейчас почистим немножко эту пружинку. Она вся в таком налете. Значит, ее вставляем обратно. И ложим. Значит, вот остальные части. Там такие же вот. Вторая часть клапана стоит. Там за ней тоже еще одна пружинка. Очищаем все от воды, продуваем. Чтобы максимально эти капельки, ну, можно в солярочке промыть. Вот. Вот еще одна пружина стоит. И вот он сам распылитель.
такое все довольно, я вам скажу, грязное. Довольно грязно. Это говорит о том, что либо фильтра давно не менялись. Ну, скорее всего, что фильтр редко менялся. Из-за этого все в таком состоянии, я вам скажу, не очень. Ну вот тут внутри довольно чисто. Вот конус, который внутри. Он дает факел. Это я потом проверю. Как бы и вот наша вся замена. Не забываем везде одевать эти обратно пружиночки. Опять же, не путаем, да, вот их 3 отверстия, одно вверху. Вот здесь тоже вверху отверстие. Совмещаем очень правильно. Потому как в спешке там можно чего-то забыть, не той стороной вставить. Потом будете по несколько раз перебирать. Значит, теперь берем новый клапанок. И его обратной стороной. Вот так вот. Значит, получается у нас, как вам сказать, тут треугольник. Вот большим отверстием сверху. Ну, тут, в принципе, посмотрите, это логически можно догадаться, тут ничего сложного нету. 2 отверстия вверху и 2 отверстия здесь вверху. То есть их совмещаем. Вот. Тут ничего, я думаю, не ошибетесь. Вот так вот. Все. А зонтик, вот этот, который вращается в середине, мы будем совмещать с этой пружинкой, которая вот здесь торчит. Вот так вот. Вот все. Вот мы ее сейчас собрали. Вот так она должна быть. Видите? Вот на пружинках она играет. Теперь вот так вот держим. И одеваем вот этот корпусок. Очень аккуратненько одеваем и закручиваем. Там главное, чтобы все сидело на месте. Все. Ну все, руками жали максимально. Сейчас ключиком дожмем. И вот мы заменили клапанок, вот этот, который у нас в обратку и дает большой слив. Сейчас я его поставлю на машину. Я, наверное, все поставлю и покажу на заведенной машине, сколько сливает форсунка. То есть, как сливает форсунка изношенная, у меня уже есть видео, вы можете увидеть в предыдущих видео. Вот. А потом я покажу, как вот после ремонта, вот такого ремонта, какой идет слив. Слива практически нет, там буквально полкубика за 2 минуты. Вот. Ну что, идем зажимать и ставить ее на автомобиль. Надеюсь, мое видео вам пригодится. Всем пока.